하나님께 무한한 감사를 드립니다. Мы Богу воздаем огромную благодарность. 이 우크라이나에 이렇게 좋은 제자들이 모여서 주의 말씀을 들을 수 있도록 축복하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что на Украине Ты собрал множество учеников, чтобы могли слышать Твое Слово. 이곳에서 이제 유럽과 전 세계를 복음할 수 있는 중요한 제자들이 일어나게 하여 주옵소서. Ты благослови, чтобы на этом месте стали ученики, чтобы благовествовали всю Европу и весь мир. 물론 경제도 힘이 들고 여러 가지가 힘든 부분이 분명히 있습니다. Конечно, имеются разные трудности и экономические трудности. 그러나 하나님이 하시면은 모든 것을 뛰어넘을 수 있는 줄로 믿습니다. Но если Ты будешь действовать, тогда все возможно преодолеть. 그래서 우리 사랑하는 신학원생들이 하나님의 축복의 비밀이 열리고 자예자로 준비되어서 시대를 복음하는 일꾼들이 되게 하여 Но 주옵소서. благослови Твоих учеников, чтобы у них открылись тайны всемирной евангелизации, чтобы у них открылись тайны пожинания, наслаждения жизни ученика. 말씀이 잘 전달되게 하시고 Чтобы хорошо могли передать им слово, 가슴에 깊이 뿌리 내리게 하여 주옵소서. чтобы у них в сердце они обрели глубокое укоренение. 예수님의 이름으로 기도드립니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 1장을 보겠습니다. Давайте посмотрим книгу от Луки, 1 главу. 예, 성경 구절은 1장 39절에서 45절까지 말씀입니다. Будем читать от Луки, 1 глава, с 29 по 35 стихи. 우리 같이 1 глава, с 25 по 30, 한번 읽어보겠습니다. 29 по 35 стихи. 다 Все 같이. вместе будем читать с 29 вместе. Она же, 그때에 увидев 마리아가 его, 일어나 смутилась 빨리 от слов 산골로 его и 가서 размышляла, чтобы 유대한 это 동네에 было 이르러 за приветствие. 스가랴의 И 집에 сказал ей 들어가 ангел: не 엘사벳에게 бойся, Мария, 말하니 ибо ты обрела 이르되 благодать у 마리아의 Бога. 문안을 И вот 들으니 зачнешь в 아이가 чреве и родишь 성에서 сына, и наречешь ему 깨어나리라. имя Иисус. 엘사벳이 Он 성령의 будет 충만을 велик и 받아 наречется сыном Всевышнего, и даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царствию его не будет конца. Мария же сказала ангелу: как будет это, когда я мужа не знаю? Ангел сказал ей в ответ: Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, посему и рожденное святое наречется Сыном Божьим. 아멘. 어제에 이어서 계속적으로 말씀을 좀 드리겠습니다. Мы продолжение вчерашней лекции будем продолжать сегодня. 그래서 오늘 강의 제목은 임신을 위한 영적인 준비. Сегодняшняя тема – духовная подготовка ради зачатия. 우리가 복음을 알면은 자신의 문제에서 해방을 받게 됩니다. Если мы знаем духовную проблему, если мы знаем благую весть, тогда получаем освобождение от своей духовной проблемы. 그래서 이 복음을 바로 안다는 건 굉장히 중요한 거죠. Поэтому очень важно иметь значение то, что я знаю благую весть. 그래서 복음 제도를 알면은 일단은 이 개인 문제가 해결됩니다. То есть однозначно, когда я знаю благую весть, разрешается личная проблема. 이 복음이 뿌리가 내려질 때에는요 굉장한 역사가 일어납니다. А если еще укореняюсь в благой вести, то происходит еще более грандиозное. 뿌리가 내려지면은 이 복음적인 열매가 나오죠. Если человек укореняется в благой вести, тогда к нему приходят плоды духовные. 이 열매라는 것은 곧 축복하고 연결되어 있습니다. А плоды, они имеют связь с благословением. 근데 우리가 대부분이 많은 사람들이 이 복음을 아는 데만 딱 그치죠. Но люди в большинстве случаев, они заканчивают на том, что познают только благую весть. 복음을 알지만 말고 이 복음이 뿌리가 내려져요. Но мы не должны останавливаться на том, что я только знаю благую весть, но нужно еще укореняться. 가령 나무를 땅에 심었습니다. То же самое, мы посадили дерево в землю. 그 나무가 땅에 깊이 내려서 땅심을 받을 때까지는요 나무가 힘이 없습니다. Но это дерево, пока не укоренится глубоко в почву, не будет иметь силы. 그런데 그 나무가 땅에 뿌리가 내려져서 땅심을 얻기 시작하면은요 굉장한 일들이 벌어져요. Но если это дерево укоренится глубоко в почве и обретет силу от почвы, тогда происходят большие плоды.
그래서 뿌리만 제대로 내려지면은 바람이 불고 사람이 올라타고 흔들어도 안 넘어집니다. То есть, если должным образом дерево укоренится, тогда, если подуют сильные ветры, это дерево не поколеблется. 근데 뿌리가 안 내린 상태에서는요, 그 나무는 조금만 바람이 불어도 넘어지는 겁니다. Но если в состоянии еще не укоренения подует маленький ветер, это дерево сразу может сломаться. 똑같아요. Точно так же. 예수님 믿는 것도 똑같습니다. Вера в Иисуса Христа это подобно. 그냥 몸만 왔다 갔다 하면은요, 절대로 예수 믿는 축복을 누릴 수가 없습니다. Если я буду иметь только хождение в церковь туда и обратно, тогда я не могу наслаждаться благословением Иисуса Христа. 이 복음을 들으면서도 이 복음이 내 속에 뿌리가 내려질 때까지는 참된 축복의 열매를 거둘 수가 없습니다. Я хожу и слышу благую весть, но пока я не укоренюсь в благую весть, я не могу испытать истинное благословение. 그러면 뿌리가 내린다는 게 무슨 말입니까? А что означает укорениться? 이 뿌리가 내려진다는 것은 이 복음이 그 사람의 생각 속에 담기는 겁니다. Укорениться в благую весть это означает, что благая весть находится в его мыслях. 그래서 사람은 생각이 전부 다거든요. И поэтому для человека же мысли его это все. 무슨 생각하느냐? О чем человек думает? 이게 전부 다입니다. Это для человека на самом деле играет огромную роль. 복음 안에서 나오는 생각을 해야 되는 거죠. То есть мне нужно мыслить, которые исходят из благой вести. 그래서 자꾸만 생각하는 것이 자꾸만 어떻게 하면은 하나님의 소원을 이룰 것인가를 자꾸 생각하는 거예요. То есть человек постоянно к нему должен приходить мысли о Божьем желании. 어떻게 하면은 이 하나님께서 원하시는 계획을 이룰 것인가를 자꾸 생각하는 겁니다. Когда человеку постоянно приходят мысли, как же так совершить Божий план? 그러면은 그 사람은요, 그 생각대로 되어집니다. Тогда у этого человека жизнь состоится по его мыслям. 할렐루야. 저는 아프리카 선교를 많이 합니다. Я очень много сейчас веду миссионерство в Африке. 아프리카 사람들 참 불쌍해요. Но очень жалко смотреть на живущих в Африке. 밥 하루에 한 끼 정도 먹습니다. Они в день питаются только один раз. 손으로 먹습니다. И они едят не ложкой, вилкой, а руками. 참 마음이 아파요. Ну просто болит душа, глядя на них. 근데 거기 가서 보면은요, 이 아빠도 없고 엄마도 없는 아이가 있습니다. Но очень много в Африке детей, которые не имеют родителей с обоих сторон. 아빠도 에이즈에 걸려 죽었고 엄마도 에이즈에 걸려 죽었어요. Потому что отец умер от СПИДа, и мама тоже умерла от СПИДа. 그러니까 아버지는 운전기사예요. А отец был водителем транспорта. 그러니까 전 지역을 차를 끌고 다니면서 이제 잠을 자는 거잖아요. Отец, он водил автобус, значит, по всему району. 그러다 보면서 이제 여러 여자들하고 잠을 자게 된 거예요. И так как он еще работал на дальних расстояниях, он имел множество связей с женщинами. 그러다 보니까 이제 에이즈균을 가지게 된 겁니다. И из-за этого он заболел однажды болезнью рака, СПИДом. 그러다가 이 남자가 다 돌아다니다가 또 집에 들어온 거예요. И потом этот мужчина возвращается еще домой, 이 부인은 참 착해요. а жена у него очень такая добродетельная. 그런데 이 부인이 싫다 하는데 억지로 관계를 맺어가지고 에이즈균을 옮겨버린 거예요. Но было время, когда жена отказывалась от сексуальной связи с мужем, но муж имел с ней сексуальную связь. 그래서 아버지도 죽고 И умер отец, 부인도 죽고 умерла жена, 다 죽어버렸어요. то есть умерли оба родители. 근데 이제 아들 하나가 남아있는 거예요. Остался один сын. 근데 이 아들 하나를 남았는데 이 아이를 선교사님이 데려온 거예요. И вот один сын, который остался сиротой, его взял на воспитание миссионер. 선교사님이 그 아이에게 많은 사랑을 심어가지고 복음을 심어서 아이를 키우기 시작해요. Миссионер дал этому сыну очень много любви и посеял благую весть. 근데 이 아이가 머리가 좀 똑똑해요. Но этот ребенок был еще и умным. 뭔가 하나님이 주신 지혜가 있는 거예요. То есть у него была мудрость от Бога. 그러면서 끊임없이 이 아이가요, 나는 한국에 가서 공부하고 싶습니다. И постоянно к этому ребенку приходили мысли: я хочу учиться, находясь в Южной Корее, 그래서 목사님이 되겠습니다. и стану пастором. 그래서 내가 통역도 하고 복음도 전하는 그런 제자가 되겠습니다. Я буду и переводчиком для того, чтобы возвещать благую весть, я стану таким учеником. 초등학교 2학년, 3학년짜리가. Но он тогда учился только во втором, в третьем классе начальной школы. 선교사님을 졸졸졸 Он 따라다니면서 постоянно следовал за миссионером 자꾸 그 얘기를 하는 겁니다. и постоянно об этом еще ему говорил. 그러니까 이 선교사님이 어떻게 하겠어요? Как поведет себя тогда этот миссионер? 알았다. Он сказал: я понял, 너 그렇게 될 거다. ты будешь таким человеком.
기도하면서 열심히 하자. Ты молись, и мы будем все содействовать для этого. 엄마도 없어, 아빠도 없어요. Ну, у него нет ни мамы, ни папы. 그러니까 이제 그 선교사님이 세운 학교에서 거기서 구석에서 잠자면서 형들한테 맞아가면서 정말 얘가요 눈치껏 하는 거예요. И поэтому этот ребенок, он жил в школе, которую поставил миссионер в Африке, и, имея отношения с братьями и сестрами, жил такой жизнью. 많은 어려움이 있어요. Хотя у него было очень много разных проблем. 그런데 그것을 다 넘기는 겁니다. Но этот ребенок, он мог преодолевать все проблемы. 어떻게 넘기느냐? Каким образом? 복음으로. Благой вестью. 그러면서 이 복음에서 주시는 생각을 딱 잡는 겁니다. И он имел мысли, которые исходили из благой вести. 나는 세계 복음화할 제자가 될 것이다. Он держался за эту мысль. Я буду учеником всемирной евангелизации. 나는 한국에 나와서 유학을 해서 공부해서 목사가 돼가지고 다시 돌아갈 것이다. Я обязательно буду учиться в Южной Корее для того, чтобы стать пастором и снова возвращусь потом в Африку. 그런 생각을 한 15년 이상을 하는 거예요. И такой мыслью он владел в себе лет 15. 걔가 어떻게 된 줄 아세요? И что стало с этим ребенком? 한국에 나와 있어요. Он сейчас находится в Корее. 한국에서 지금 공부하고 있어요. Он сейчас в Южной Корее учится. 예, 완전히 진짜 그야말로 그 많은 아이들 중에서 뽑힌 거죠. Но из множества детей он один был таким избранным. 공부도 열심히 합니다. Он учится очень усердно. 한국말도 잘합니다. Очень хорошо говорит по-корейски. 생각이 좋아요. Мысли у него очень хорошие. 그러니까 우리는 아무리 복음을 들어도 이 복음이 내 생각을 지배하지 아니하면은 전부 다 가짜입니다. И мы очень много слушаем благую весть. Но если благая весть не завладеет моими мыслями, тогда какой придет результат? 그래서 복음의 능력이 나의 생각을 붙잡아 주시옵소서. Поэтому нам нужно молиться так. Мы нуждаемся в такой молитве. Благая весть. Ты завладей моими мыслями. 그러면 그 생각이 그 사람의 미래가 되어버리는 거예요. И тогда вот эти мысли станут будущностью этого человека. 할렐루야. 아멘. Аминь. 너무너무 중요합니다. Это настолько важно. 그래서 지금 여기 우리 신학원생들이 정말 이 내가 지금 어떤 생각을 하고 있느냐 이게 굉장히 중요한 거예요. Мы здесь, будучи учениками колледжа проповедования, нам очень важно, какими мыслями я владею. 뿌리가 내린다는 말이 무슨 말입니까? Что означает укорениться? 이 복음에서 나오는 그 메시지가 마음에 담기는 겁니다. Когда послание, исходящее из благой вести, оно находится в моей душе, в моем желании. 내 마음에 뭐가 담기느냐 Интересно, а что находится в моем желании? 이게 전부답니다. Вот это для меня все в моей жизни. 그래서 마음에는요 굉장한 믿음이 담겨 있어요. Поэтому в моей душе же должна находиться большая вера. 하나님의 능력을 믿는 믿음. Вера во всемогущего Бога. 이 ма음에 상처 같은 것이 있으면 안 돼요. Недопустимо, чтобы в моих желаниях, в моей душе были душевные раны. 마음에 원망 같은 게 있으면 안 됩니다. В моей душе недопустимо, чтобы было недовольство. 이 마음 속에 뭔가 모르는 이런 슬픔들이 들어있으면 안 돼요. Невозможно, чтобы в моей душе находились печаль. 그 내 마음에요 이런 부정적인 것들이 들어있으면 안 됩니다. Недопустимо, чтобы было что-то негативное в моей душе. 내 마음속에 뭐가 들어있어야 되느냐? А что находится и что должно быть в моей душе? 믿음이 있으면서 믿음 안에서 나오는 언약이 딱 있어요. В моей душе должен быть завет с верой. 나는 예수 그리스도의 제자다. Я ученик Иисуса Христа. 나는 세계복음할 것이다. Я буду вести всемирную евангелизацию. 나는 복의 근원이다. Я источник благословения. 할렐루야. 자, 이런 것들이 내 마음에 딱 있는 겁니다. Вот такое вот все должно находиться в моей душе. 그러면은 그 마음대로 하나님이 나의 미래를 이끌어가 버려요. И тогда по такой вот душе Бог будет влиять на меня. 그래서 이 내 마음에 있는 것이 결국은 그 사람의 미래를 만들어가는 거예요. В конце концов, то, что находится в моей душе, создает мое будущее. 연초가 되면은요, 사람들이 점쟁이를 찾아가잖아요. Ведь если вдруг человеку приходит очень такой страшный кризисный момент, он идет к гадалке. 그래가지고 이제 이 점을 보잖아요. И начнет угадывать о своем будущем. 올해 내 운수가 좋겠는가 안 좋겠는가. Что же будет с моей жизнью в этом году? 자꾸 그런 걸 보면서 이제 막 운수가 좋으면 기분 좋고 운수가 나쁘다면 기분 나쁘고 막 그러잖아요. И человек в тревоге, он узнает о своем хорошем или плохом будущем, и у него портится или улучшается настроение. 우린 그럴 필요가 없습니다. А нам не нужно так вести себя. 왜 그렇습니까? Почему? 우리는 내 미래는 뭐냐면은 내 속에 들어있는 내용이 나의 미래가 되는 겁니다. Потому что я знаю, что мое будущее – это то, что во мне находится.
내 속에 뭐가 들어있는지. А что во мне находится? 그게 나의 미래입니다. Это есть мое будущее. 할렐루야. 아멘. 아주 중요합니다. Это очень важно. 저는요, 지금 이번에도 이 우크라이나에 와가지고 많은 걸 내 마음에 담습니다. И вот я в этот раз приехал сюда на Украину, но очень много сокрыл в своей душе. 아, 이 우크라이나가 굉장히 중요한 지역이구나. На самом деле это место очень важное. 이 지도를 보면서요, 아, 이거 참 중요한 지역이구나. Глядя на карту, я еще раз имел подтверждение. Это очень важное место. 이 우크라이나가 여기 있는 이 사람들이 제대로 딱 서버리면은 유럽 전체가 복음화되겠구나. Если вот эти люди на Украине встанут должным образом, тогда вся Европа будет евангелизирована. 그 여기 우리 젊은 렘넌트들이 있잖아요. Здесь у нас молодые ремнанты. 이런 사람들은 지금부터 빨리 생각과 마음을 키워야 돼요. И поэтому нужно быстро вырастить в своей душе желания и мысли. 나는 예를 들어 폴란드를 복음화하는 제자가 되겠습니다. Я буду благовествовать, я буду учеником, благовестником в Финляндии. 나는 루마니아를 복음하는 사람이 Я 되겠습니다. буду благовестником Румынии. 나는 저 독일을 복음하는 사람 Я 되겠습니다. буду благовествовать Германию. 나는 저 영국을 복음하는 사람이 되겠습니다. Буду благовествовать в Англии. 그런 생각들을 젊은 사람들은 가져야 돼요. Молодые люди должны иметь вот такие мысли. 그리고 기도하는 거예요. И нужно молиться. 거기에 필요한 모든 것을 하나님 내게 허락하여. И тогда все, что нужно для этого дела, Бог мне будет давать. 할렐루야. 하나님은 할 수 있습니까? А Бог может так сделать? 믿습니까? Верите в это? 진짜 믿습니까? На самом деле верите, что может? 그러면은 그런 눈을 뜨고 지금부터 그런 기도를 해야 되는 거예요. Тогда нужно сейчас открыть вот такие глаза, и за это нужно молиться. 아, 지금 내 형편은 이런데. А мое состояние вот такое. 지금 뭐 하루 세끼 먹고 살기도 힘든데요. Мне трудно даже иметь пропитание один раз в день. 그게 바로 뭐냐면 부정적인 것이고 불신앙입니다. Но эти мысли и являются негативными мыслями. 그게 문제가 아니다. Но это не проблема на самом деле. 그것은 하나님이 얼마든지 먹이려면 먹이고 채우려면 채우는 Бог 거. в полной мере может и кормить, и может восполнить меня. 문제는 뭐냐? А в чем проблема? 무슨 내용을 가지고 있느냐? Какое содержание в мыслях я имею? 무엇이 들어 있느냐입니다. Что во мне находится? 결국 그게 전부 다입니다. В конце концов, это совершает всю мою жизнь. 그래서 지금 우리 여기 젊은 사람들 좀 이렇게 나름대로 이런 사람들은요, 빨리 뭐냐면은 내 생각과 마음에 무엇을 담고 있느냐. И поэтому и молодые люди на этом месте, и все те, которые сейчас находятся, должны увидеть в себе, какие мысли во мне находятся. 그게 나의 미래가 되는 거예요. Потому что это есть, это становится моим будущим. 저는요, 한국에서도 한국 수도에서도 한 6시간을 가야 되는 지방에 있는 사람입니다. Я живу и веду свою деятельность, на самом деле, в таком районе, который находится в 6 часах на транспорте от центра, от столицы. 수도가 아니에요. Там, где я живу, это не столица. 근데 저는 그 지방에 있으면서 제 마음속에 기도를 합니다. Вот называется даже деревня, но находясь там, я молюсь так. 무슨 기도하느냐? Как я молюсь? 하나님, 이 지방, 내가 살고 있는 이 지역이 국제적인 인물들이 모이게 하여 주옵소서. Бог сделает, чтобы на этом месте, где я живу, собрались ученики всего мира. 세계의 좋은 제자들이, 렘넌트들이 모이게 하여 주옵소서. Сделает так, чтобы из всего мира ремнанты собрались на этом месте. 그런 기도를 합니다. Вот так я молюсь. 그래서 그런 학생들을 데리고 와서 이곳에서 공부를 시켜가지고 인물을 만들어서 다시 내보내야 되겠다. Я привожу к себе вот таких учащихся, делаю их ремнантом, чтобы снова их отослать. 뭐 아무것도 없어요. А у меня ничего нет. 그런 기도합니다. Но я так молюсь. 그러면서 이제 미션홈도 만듭니다. И я создаю таким образом миссионерский дом. 그런 사람들과 생활할 수 있는 시설도 만듭니다. То есть я создаю условия, чтобы такие люди могли там обучаться. 근데 참 놀라운 것은요. Ну что удивительно. 하나님이 그런 마음을 품고 기도하니까 그것을 이루어 나가시더라고요. Когда я, имея такие желания, молился, Бог все это совершал. 아멘. 아멘. 여러분요. 나를 보면은 불신앙이 생깁니다. Если посмотреть на самого себя, то возникает только неверие. 내 환경을 보면 불신앙이 생깁니다. Если посмотреть на мои обстоятельства, то приходит только неверие. 나를 보면은 정신병이 생깁니다. Если я буду смотреть на самого себя, я буду психически больным. 나만 생각하고 가족만 생각하면은요. 그냥 막 우울증이 생긴다니까요. Если я буду смотреть только на себя и на свою семью, тогда будет приходить только стресс и депрессия. 나를 넘어서야 돼. Нужно преодолеть и превзойти себя. 내 생각을 넘어서야 돼. Нужно превзойти мои мысли. 나를 넘어서 뭘 봐야 되냐? А превзойдя свои мысли, на что нужно посмотреть? 하나님의 계획을 봐야 돼. Нужно посмотреть на Божий план. 하나님이 어떻게 하신가 그걸 봐야 돼. Как поступает Бог, на это нужно посмотреть. 그것으로 내 안에 채워야 돼. И нужно этим восполнить себя. 할렐루야. 그게 내 안에 딱 들었을 때요. 그때부터 내 속에 있는 것들은 안 보이는 거예요. И когда это содержание будет находиться во мне, тогда я не буду видеть то, что еще во мне имеется. 그때부터 자꾸
자꾸 머리가 열리는 겁니다. То есть с этого времени у меня постоянно мысли будут расширяться. 생각이 열리는 거예요. То есть мое сознание, мысли будут расширяться. 그때부터 세계적인 생각, И тогда я начну мыслить о всемирном, 엘리트적인 생각, об элите, 그 다음에 제자적인 생각, элитные мысли, мысли об учениках. 그런 좋은 생각들이 자꾸 들어오는 И 겁니다. такие хорошие мысли постоянно будут приходить ко мне. 그런데 그런 생각을 안 하게 되면요, 그런 좋은 생각이 안 나와요. Но если я не буду иметь такие мысли, и не возникают такие хорошие мысли, 그래서 여러분 잘 들어보세요. 복음을 알면은 개인 문제는 일단 끝납니다. то есть если я знаю благую весть, то кончаются на этом мои личные проблемы. 복음만 알면 안 되고 복음의 내용이 뿌리가 내리지 않아요. Недопустимо только, чтобы останавливались на знании благой вести. Нужно О, укорениться в благой вести. 어디에 뿌리가 내리져야 되느냐? В чем я должен укореняться? 생각의 뿌리가 내리죠. В мыслях я должен укореняться. 아멘. 마음의 뿌리가 내려진다. Я должен укореняться в душе своей. 그러면서 이 복음이 내 삶에 적용이 돼야 돼요. И нужно сделать так, чтобы благая весть, она стала приемлемой, применительной в моей всей жизни. 삶에 적용된다는 게 무슨 말입니까? Что означает? Она применяется в моей жизни. 이때부터는요, 복음적인 삶을 내가 성실하게 규모 있게 준비하는 겁니다. То есть я на самом деле в своей жизни теперь веду по благой вести, делаю такую расчетливую жизнь. 성실하게 자꾸 이제는 도전하는 겁니다. Я уже делаю вызов для того, чтобы я мог возрастать. 복음을 알았으면 이제 도전하는 거야. Если я знаю благую весть, мне нужно делать вызов. 두드려 보는 거야. Мне нужно стучаться, 찾아보는 거야. нужно искать. 안 된다고 포기하지 않고 자꾸 Не 찾아보는 거야. нужно отказываться из-за того, что у меня не получается, а нужно продолжать искать. 어디에는 숨겨진 응답이 있을 것이다. Где-то имеется ответ, который сокрыт. 어디인가는 반드시 예비된 응답이 있을 것이다. Где-то имеется приготовленный для меня ответ. 찾는 겁니다. Нужно искать. 아멘. 지금 여기 IMF 때문에 힘들잖아요. И нужно, чтобы это верилось этому мне. 우리 한국도 10년 전에 IMF가 왔어요. 10 лет назад в Южной Корее тоже пришел IMF кризис. 그런데 10년 전 IMF 왔을 때에 저는 교회를 개척을 했어요. Но вот именно в тот момент, когда пришел кризис IMF в Южной Корее, я тогда начал вести пасторство. 정말 힘들었어요. На самом деле было трудно. 근데 그때 하나님이 제일 많이 역사했어요. Но вот в то время Бог как раз-таки больше всех действовал на меня. 왜 그랬을까요? Почему? 복음적인 생각, Потому что у меня имелись мысли по благой вести. 복음적인 마음, Благовестнические были мысли. 복음을 내 삶에 적용시키는 겁니다. И я применял благую весть в своей жизни. 그래서 자꾸 맞다면 이제는 도전하는 거예요. И поэтому, если я приходил ко мне уверен, что это является истиной, я делал вызов. 구하라, Ищите, 찾으라, стучите 두드리라. и найдете. 반드시 열릴 것이다. Обязательно откроется дверь. 할렐루야. 여러분 너무너무 중요합니다. Настолько это важно. 그래서 진짜 여기 있는 우리 신학원생들 속에 진짜 이 복음적인 것이 제대로 들어가 버리면요, 굉장한 일들이 벌어져요. И поэтому для учащихся колледжа проповедования, если на самом деле войдет благовестническая сущность, тогда это будет большой силой. 여기 지금요 한 20명이 앉아 있어요. Здесь сколько? 20 человек. 이 중에 사람들의 생각이 다 다릅니다. У вас у всех сейчас разные мысли. 아, 저 목사님 지금 무슨 얘기하냐? О чем сейчас пастор говорит? 무엇을 말하려고 하냐? Что хочет сказать пастор? 왜 저런 얘기를 하냐? Почему говорит об этом? 그거에 대해서 자꾸 찾는 사람이 있고 Есть люди, которые постоянно ищут, желают узнать это, 안 들어와. но не приходит. 목사님 무슨 얘기 하긴 하는데 안 들어와. Кажется, пастор уже столько сказал, а ко мне это не входит. 멍해. И сидит такой опустошенный. 딴 생각이 자꾸 들어. А приходят почему-то другие мысли. 또 어떤 사람은요 오늘 메시지를 들으면서 진짜 가슴에 팍 푸는 사람이 있어. А для кого-то слышать сейчас это послание, все это приходит прямо на сердце. 야, 진짜 맞다. На самом деле это правильно, это точно. 정말 내가 내 속에 믿음대로 내 미래가 만들어진다면은 내가 지금 진짜 믿음을 바로 해야 되겠구나. Если на самом деле это содержимое во мне сделать мое будущее, тогда я должен образом принять все. 그래서 진짜 나도 지금부터 한 나라를 담당할 만큼 내가 준비해야 되겠구나. На самом деле я сейчас должен уже готовиться для того, чтобы нести ответственность за одну страну. 이런 생각하는 사람이 있어요. Есть люди, которые имеют такие... 똑같이 앉아서 말씀을 듣는데도요. Кажется, мы одинаково находимся и одинаково слушаем. 다 달라. А у всех мысли разные. 여러분은 어떤 사람입니까? Вы какие люди? 여러분 속으로 스스로 대답을 해보세요. Вы про себе задайтесь таким вопросом. 굉장히 중요합니다. Это очень важно для вас. 그래서 저는요, 이 광양이 한국에 있지만은요, 저는 지금 전 세계를 보면서 기도를 합니다. Хотя в данный момент я нахожусь в районе Кваньян в Южной Корее, но взираю я с того места на весь мир. 그래서 이제 이
우크라이나도 이 중심으로 유럽 복음할 수 있는 이제는 시스템을 놓아야 되겠구나. И я вижу, что Украина это является местом, точком отправления евангелизации всей Европы. 하나님께 기도를 드립니다. Я молюсь Богу так. 하나님, Бог, 이제까지는 아프리카에 일로 해서 기도를 많이 했습니다. до сих пор я много молился за Африку. 또 이제 하나님, 이제 우크라이나와 유럽을 위해서 좀 복음해야 되겠습니다. Бог, а теперь нужно молиться и евангелизировать Европу. 아직은 여력이 좀 딸립니다. Хотя у меня очень много еще нужд. 하나님이 내 믿음대로 축복해 Бог, 주옵소서. ты благослови по моей вере. 할렐루야. 아멘. 정말 여러분이 내 속에 들어있는 내용이 나의 미래를 만든다는 사실을 알고 내가 무엇을 집어넣느냐가 너무너무 중요합니다. На самом деле очень важно, что то, что находится во мне, это создает мое будущее. 그래가지고 여러분이 지금 2009년도에 정말 내 마음에 품고 있는 것을 글로 딱 써가지고요 딱 붙여놓는 겁니다. И поэтому в 2009 году то, что у вас имеется в вашей душе, вы напишите это и это повесьте на видном месте. 들랑달랑하면서 쳐다보면서 기도하는 겁니다. Так повесьте, чтобы вы при входе и при выходе могли видеть, и это становилось для вас темой молитвы. 화장실에도 붙여놓고 또 보면서 기도하는 거예요. Повесьте этот листок даже в туалете. 계속 보면서 기도. Для этого, чтобы постоянно у меня получалась молитва. 그리고 나서 2009년도 12월 달에 돼가지고 보세요. И посмотрите на результат в декабре, в конце года 2009 года. 어떻게 하나님 하실까? Как Бог будет действовать? 어떻게 하나님 인도했을까? Как Бог будет вас вести, как вел. 그게 보입니다. Вы увидите это. 놀랍게 하나님 인도하십니다. Удивительным образом Бог будет вас вести. 그리고 자신도 모르게 사람이 큰 사람으로 만들어져. Тогда незаметно для самого себя этот человек станет большим человеком. 이런 세밀한 응답이 있기를 축원합니다. Я благословляю, чтобы у вас было вот такое конкретное, упорядоченные ответы. 자, 우리 옆 사람 가면 인사합시다. Я желаю, чтобы сейчас поприветствовали рядом сидящих так. 당신의 믿음이 당신의 미래를 만들 겁니다. Ваша вера сделает ваше будущее. Ваша вера сделает ваше 그래서 우리는 이런 사실을 알면서 진짜 이제 뭐냐면 뭘 봐야 되냐면은 우리의 후대를 봐야 돼요. Поэтому мы же, имея и зная вот о таком факте, должны смотреть на наших потомков. 하나님은요, 나도 중요하게 보지만은 나의 후대를 굉장히 중요하게 봅니다. Бог, конечно, ценно смотрит на меня, но Он еще ценнее смотрит на наших потомков. 이 후대가 어떤 인물이 나오냐 이게 전부 다입니다. Какие личности выйдут из наших потомков, это значит все для жизни. 렘넌트죠. Не о ремнанте говорить. 진짜 이 렘넌트가 정말 이제는 어머니 뱃속 태중에서부터 준비된 렘넌트가 나와야 돼. Вы должен выйти такой ремнант, который, начиная еще с внутриутробного развития, находясь в чреве мамы, должен быть подготовлен. 어머니 뱃속에서부터 뭔가 준비된 후대. То есть потомки, которые подготовлены чему-то, находясь в утробе у мамы. 어머니 뱃속에서부터 아예 제자로 준비된 후대. То есть потомок, который, находясь в утробе у мамы, он подготовлен, стал учеником. 그래서 우리는요, 이걸 보면서 마음에 깊은 걸 품어야 돼요. Мы, глядя на все это, должны иметь глубокое сокрытое в себе желание. 내 인생이 왜 이렇게 안 되었느냐. Или имеются такие мысли, почему моя жизнь не состоялась? 이 모든 문제가 어디서 왔냐면요. Откуда пришли все такие проблемы? 어머니 뱃속에서부터 문제고. Эти проблемы тоже пришли еще с зачатия с утробы у мамы. 그래서 우리가요, 이런 작은 펜 하나 만드는 것도 굉장한 설계를 해가지고 펜을 만들어내요. Мы знаем, что когда создается вот такая ручка или карандаш, имеется большая планировка. 그래가지고 많은 준비를 해서 이런 펜이 만들어집니다. Делаются конструкции и многие планы были для того, чтобы создать вот этот продукт. 근데 보세요. Но посмотрите далее. 우리가 우리 자식들 만드는데 Посмотрим на себя, как мы создаем своих детей. 설계해가지고 계획해가지고 자식 만들었어요? Планируется ли, создается ли проект, а потом создаются дети? 설계했습니까? Вы планировали? 내 후대를 만들면서 계획을 하고 후대를 만들었습니까? Я ли планировал, проектировал, а потом рождал, создавал детей? 다시 말해서 후대를 갖기 위해서 준비를 했냐 이 말이에요. По-другому, для того, чтобы иметь моих потомков, детей, готовился я к этому или нет? 이 아이를 후대를 갖기 위해서 하느님 앞에 기도하고
Молился ли я для того, чтобы родить ребенка? 이 아이를 평생에 어떤 교육을 시킬 것이고 Я задумывался и подготавливался ли образованию, чтобы дать это своему ребенку? 그리고 어떤 인물로 만들 것인가 И знала ли я, каким ребенок будет личностью? 이런 생각을 해보고 아이를 가졌네요. Нужно прежде всего, если я имел такие мысли, а потом сделала ребенка, 우리는요 그런 생각 하지도 못했어요. но мы вообще не могли и думать об этом. 그냥 너 마음에 드냐? Просто мы понравились друг другу 야, 너 마음에 든다. и согласились, что мы нравимся друг другу. 좋다. Согласились. 그럼 우리 같이 살자. И пришли к решению жить вместе. 그래가지고 이제 살아버린 거예요. Просто стали жить вместе супруги. 그럼 살다 보니까 И в процессе жизни. 맨날 좋은 날이에요? И что, ежедневно у нас только хорошие деньги приходят? 안 좋은 날이 있어요. Бывают же плохие дни. 아, 못 살겠다 이제. Ведь приходят такие решения, мы больше Там- вместе там- жить не можем. 당신 그런 줄 몰랐다. Я не знал, что ты такой. 당신 그렇게 승질이 들었고 그렇게 욕 잘하는지 몰랐다. Я не знала, что у тебя такой характер скверный, что ты так ругаешься. 그러면서 이제 마음에 뭡니까? 이제 막 그 사랑의 마음이 식어지기 시작해. А в душе тогда исчезает. Что такое любовь? 그러니까 이제 많은 갈등이 생기죠. То есть приходят конфликты в душе. 그러다 보니까 또 이제 생각지도 못했는데 이제 아기가 생겼어요. И одновременно даже и не мыслили, не думали, а уже возник ребенок. 이 배는 점점 올라와. А живот растет. 근데 이제 이 남편은요 제대로 역할을 못해. И муж не может нести должным образом назначение мужа. 계속적으로 문제가 생기는 거야. И постоянно растут проблемы. 그러면 우리 더 좋다. 헤어지자. И тогда в конце концов приходит к одному решению расстаться. 그러니까 또 헤어져 버리네. И поэтому разводятся. 그럼 뱃속의 나이는 어떻게 돼? А что останется с ребенком, который еще в утробе? 심각한 불안과 염려가 있는 거야. На самом деле к нему приходят серьезные проблемы, тревога и беспокойство. 이 어머니 뱃속에서 엄청난 상처를 받는 거예요. Внутри, находясь в утробе у мамы, получает огромные духовные, душевные раны. 굉장한 염려가 이 태중에서 생기는 거예요. То есть еще находясь в утробе, к нему приходят постоянные сомнения. 더 중요한 문제는 뭔지 아세요? А знаете, какие проблемы приходят? в конце 두뇌의 концов? 문제가 버려요. Проблемы в мозгу. 이런 심각한 문제들이 어머니 뱃속에서 막 생기는 겁니다. Это очень серьезные проблемы, они возникают еще в утробе у мамы. 그래서 아예 태중에서부터 창세기 3장 문제에 걸려서 태어난다는 거예요. То есть ребенок, находясь во внутриутробном развитии, к нему приходит проблема бытия 3 главы. 제가 드리는 말 이해됩니까? То, что я сейчас говорю, вам это понятно? 그래서 이거 정말 중요한 것이 뭐냐면은 Поэтому что же на самом деле является важным? 복음을 알았으면 이제부터는요. Если мы теперь узнали уже благую весть, 이 복음을 내 삶 속에 제대로 뿌리가 내리게 만들고 нужно сделать так, чтобы благая весть должным образом укоренилась в моей жизни. 그리고 이 복음을 가지고 후대를 제대로 만들어야 되는 겁니다. И чтобы, имея благую весть, мне нужно создать потомков. 아멘. 저는요 이런 교육을 전문적으로 시키는 강사입니다. Я являюсь лектором, я являюсь служителем, специалистом, чтобы специализированно нести вот такое служение. 태중에서부터 제자를 만들어야 되잖아요. Чтобы с утробы уже создавать учеников. 그러니까 이 사단이라는 놈이 인간에 갖고 있는 이 성을 완전히 타락시켜 가지고 이 사람을 인물들을 없애버리는 전략을 펼치는 거예요. И поэтому сатана же создал в свою очередь такую стратегию с сексом, чтобы совершенным образом уничтожить человека. 그래서 이 부부의 성, 이 사람들의 성은 굉장히 중요한 겁니다. А что означает пол человека? Пол человека, секс имеет огромное значение. 그래서 우리 이런 렘넌트들에게 Вот такие ремнанты. 이런 렘넌트들에게 바른 성교육을 시켜줘야 돼요. И поэтому нам нужно дать должное воспитание сексуальной жизни. 할렐루야. 도대체 성이 뭐냐? Что такое пол? Что такое секс? 내가 만나는 사람, 내가 좋아하는 사람 무조건 관계 맺는 게 성이냐? Если противоположные полы встречаются так, как им нравится, и живут вместе, это и есть сексуальная 그것은 жизнь. 불신자들이 갖고 있는 생각이에요. Это и сексуальная жизнь мысли неверующих людей. 그건 마귀의 자식들이 갖고 있는 생각이에요. Такие мысли имеют дети дьявола. 하나님 자녀는 그게 아니에요. А чада Божьи не такие. 성이라는 건 굉장히 중요합니다. Они очень ценят по отношению к 결국은요, полу. 이 성을 통해서 이걸 통해서 생명이 만들어지는 거예요. На самом деле, через секс, через пол образуется жизнь. 이 성을 통해서 뭐가 만들어지느냐? 이걸 통해서 제자가 만들어져요. Через секс образуется ученик. 이해됩니까? Это понятно? 이 성을 통해서 결국은 여기서 뭐가 나오냐? 지도자가 나오는 거예요. И поэтому через пол рождается лидер. 이 성이라는 것은 눈에 보이지 않는 엄청난 것을 전달시킵니다. И через оба пола рождается огромный благовестник. 여러분요,
이 정자와 난자가 만날 때에 여기서 주어지는 정보가요. 이 백과사전에 442권 분량의 정보가 주어집니다. Когда встречается один сперматозоид с одной яйцеклеткой, тогда приходит информация 4423 томов словарей, то, что имеется информация в словарях, 4423 словарях, столько информации получается. 엄청난 정보가 주어지는 겁니다. То есть через встречу сперматозоида и яйцеклетки образуется столько информации. 이게 정자는요, 아버지가 주는 거잖아요. Значит, есть информация сперматозоида от отца. 이 난자는 어머니가 주는 거잖아요. Есть информация через яйцеклетку матери. 아버지하고 어머니가 가지고 있는 정보가 그대로 여기 우리 후대 렘넌트에게 그대로 전달돼요. Вся информация отца и матери, как есть, так и передается ремнанту. 아버지가 어떤 정보를 줘요? А какую информацию несет отец? 어머니가 어떤 정보를 주냐? Какую информацию несет мама? 이거에 의해서 후대가 개성돼 버립니다. И в зависимости от этого возникают такие потомки. 그러면 이게 맞다면 이 성이라는 건 얼마나 중요한 겁니까? Если действительно это является реальностью, насколько важен секс? 맞습니까? Правильно? 근데 우리는요 이 부분에 대해서 생각을 못하는 거예요. Но мы о сексе не можем иметь вот такие мысли. 그래서 이 성은 생명을 다루는 일이다. То есть секс это дело, которое несет жизнь. 이걸 통해서 진짜 제대로 된 제자가 나오는 것이다. На самом деле через секс рождается должный ученик. 이걸 통해서 지도자가 나오는 것이다. Через это появляется лидер. 이게 제대로 되면은 정말로 이 명문 가문이 만들어집니다. Если на самом деле секс будет должным образом правильным, тогда рождается образцовый род. 근데 사단은요 이 성을 타락시켜 버렸어요. А сатана привел к падению секс. 어떻게 타락시켰습니까? Каким образом привел к падению? 헤이, 네 마음대로 해라. Он сказал, поступайте так, как вы хотите. 그냥 뭐 아무 생각 없이 해라. Без всяких мыслей. 그래가지고 결국은 누구를 무너지게 만드느냐? В конце 후대를 концов, 무너지게 кого 만드냐? приводит он к падению потомков? 그런데요, 뭔가 되어지는 가문과 뭔가 되어지는 나라들은 이게 달라요. Род и человек, у которого как-то и что-то все получается, у них другой секс. 우리나라도요, 이 왕들은요, 이 부부들이 관계하는 날짜가 정해져 있었어요. У царей, которые имелись в Южной Корее в истории, у них были определенные дни, когда они должны иметь супружеские отношения. 그런 형태에 의해서 후대를 만들었어요. Вот таким образом они рождали детей, имели своих потомков. 근데 천민들은요, А простой народ? 그런 생각 없었어요. Не было таких мыслей. 아무렇게나 한 거예요. Они имели супружеские отношения так, как им просто хотелось. 그러니까 그런 자식이 나오는 거예요. И поэтому соответствующие рождались дети. 그런데 뭔가 있는 가문은요, 철저하게 계획 속에서 준비 속에서 부부의 성이 이루어지는 거예요. А такие роды, у которых имелось что-то отличительное от других людей, у них имелась определенная сексуальная жизнь. 아무 계획 없이 자식을 준비하는 거하고요, 철저한 계획을 세워서 자식을 낳는 거하고는요, 그 차이가 엄청나게 많아요. Когда имеется тщательная планировка и имеет сексуальную жизнь, или нет никакого плана и проекта имеет жизнь, это имеет большую разницу. 그래서 이런 렘넌트들이 이 사실을 이해를 해야 돼요. Поэтому наши ремнанты должны знать об этой реальности. 내 몸이 중요하구나. Как важна моя плоть. 내 몸에는 시대의 제자가 들어있다. На самом деле, через мою плоть рождается эпохальная личность. 내 몸을 통해서 하나님이 정말로 영광받기를 원한다. Я желаю действительно, чтобы через мою плоть Бог прославился. 이런 아주 중요한 메시지가 담겨야 될 줄로 믿습니다. Я верю, что у вас должно быть такое ценное послание. 할렐루야. 자, 제가 드릴 말 이해됩니까? То, что я сказал, вам понятно это? 정말 이해를 잘해야 됩니다. Я желаю, чтобы вам было это понятно. 그래서 이 성을 통해서 결국은요, 이 성을 통해서 모든 이 엘리트가 만들어진다는 거예요. 엘리트. И через этот секс на самом деле должен родиться элита. 아멘. 그래서 이걸 통해서 굉장히 중요한 인물이 나오기 때문에 이걸 위해서 정말 복음을 아는 사람은 이 부부의 이 성에 대한 중요한 기도를 해야 됩니다. Так как таким образом рождается личность, поэтому люди, которые знают благую весть, они и ценно смотрят, важно, на секс.
그래서 오늘 말씀의 제목이 뭐냐? Сегодняшняя тема 이런 임신을 위한 영적인 준비라는 거예요. – духовная подготовка ради потомков. 적어도 이제 한 인물을 우리는 준비하면서 부부의 관계를 해 나가야 돼. И сейчас мы должны ради одной такой личности иметь отношения с супругами. 아멘. 그래서 이제 이런 임신을 위해서 그냥 하지 말고 준비를 잘 해야 됩니다. Ради такого зачатия мы должны хорошо подготовиться. 그래서 적어도 뭔 준비해야 되느냐? Первое, по меньшей мере, чему мы должны подготовиться? 영적인 준비가 잘 돼야 В 돼. первую очередь, у нас должна быть хорошая духовная подготовка. 적어도 이게 준비가 되는데 영적인 준비도 하면서 이런 정신적인 준비다. Мы одновременно, имея духовную подготовку, должны вести и психическую подготовку. 그리고 신체적인 준비다. И должны иметь плотскую подготовку, физическую. 이런 세 가지가 잘 준비된 상태에서 드디어 이제는요 부부의 관계가 В 이루어져요. таком состоянии, когда я имею уже хорошую духовную, психическую и физическую подготовку, супруги должны иметь секс. 아멘. Аминь. 이게 참 이거 보통 문제가 아닙니다. На самом деле это непростая проблема. 그래서 이걸 제대로 딱 가슴에 품고서 기도해야 돼. Поэтому, сокрыв это в сердце, в душе в своей, нужно за это еще молиться. 우리는 이미 이제 아이를 다 낳았어요. Но мы уже родили всех. 더 이상 낳을 수가 없습니다. Больше не можем родить. 그럼 어떻게 해야 되겠어요? Тогда как нам быть? 우리 후대들에게 전달해야 돼. Нам нужно все это передать нашим потомкам. 자녀가 몇입니까? Сколько у вас детей? Двое. Турин. Пока. Следующий год третий. 아, 할렐루야. 둘이 부부입니까? 네. 그러면요 오늘 메시지 잘 들어가지고 Сегодня вы хорошо примите послание. 내년에는 배가 이렇게 나오시기 바랍니다. На следующий день я желаю вас видеть такими. Нормально. 그래가지고 이제 딱 내년에 이렇게 배가 나온 상태에서 이제 이 메시지를 들으시기 바랍니다. И желаю, чтобы и в таком состоянии уже в зачатии вы продолжали слушать послание. 할렐루야. 그냥 그래서 아이 가지면 안 돼요. Мы не просто так должны зачать иметь 준비를 ребенка. 해야 돼요. Нужно готовиться к этому. 이게 준비하는 게 바로 뭐냐? А что же есть эта подготовка? 설계도를 그리는 거예요. Нам нужно проектировать, по-другому сказать. Если. 건물을 지을 때 설계도를 가지고 건물을 짓는 거하고 그냥 짓는 거하고는 차이가 엄청나게 많아요. Это то же самое можно сравнить со строительством здания. Я спроектировал строительство здания или без проекта я построил здание. 그래서 지금부터 이 메시지를 들으면서 잘 준비하는 거예요. И поэтому, слыша сейчас это послание, мне нужно сейчас уже проектировать. 그래서 마음에 딱 뭘 품느냐? Что нужно сокрыть в своей душе? 진짜 하나님 우리 부부를 통해서 시대의 제자가 나오게 하여 Бог 주옵소서. на самом деле через нас, супругов, сделай истинного ученика. 우리 부부를 통해서 진짜 이 나라를 이끌 수 있는 지도자가 나오게 하여 주옵소서. Ты создай настоящего лидера для нашей страны через нас, супругов. 10% 안에 들어가는 인물이 나오게 하여 Чтобы 주옵소서. родился такая личность, которая войдет в 10% лидирующих. 가슴에 하늘 품어야 돼요. Нужно это сокрыть в своем сердце. 여러분요, 이 나라를 먹여 살리는 것은 국민 전체가 이 나라를 먹여 살리지 않습니다. Я сказал, страну прокармливает не весь народ страны. 이 나라의 10%가 이 на라를 먹여 살립니다. На самом деле 10% количество людей прокармливают всю страну. 10%가 뭡니까? А кто они, 10%? 정말 이 머리가 깨어 있는 그런 지도자 근성이 있는 10%입니다. 10% это такие люди, которые мысли пробужденные. 그런 인물이 나와야 되는 거예요. Вот такие личности должны выйти у нас. 여러분 가문에서 그런 인물 나오기를 Я 축원합니다. желаю, благословляю, чтобы такие личности вышли из вашего рода. 할렐루야. 저는 자식이 둘이 있습니다. У меня двое детей. 큰애는 딸이고요, 작은애는 아들입니다. Старшая дочь, младший сын. 근데 이 보면은요 다 독특한 게 있어요. Но у них у всех есть то, что является недостатком. 큰애는요 결혼하자마자 애기가 생겨버렸어요. А старшая дочь у нас родилась. Мы как женились, она сразу родилась у нас. 그 설계도도 못 그렸어. То есть мы не могли нарисовать проект. 이게 임신하는 것도 몰랐어. Мы даже и не подозревали, что жена зачала. 막 이제 하니까 그때서 알았어. Когда у нее уже начались такие проявления, тогда мы узнали. 왜 그러냐? Я спрашиваю, ты что, тебе себя так 체한 거 ведешь? 아니야? Ты, наверное, отравилась? 막 두드려주고 막 Я 그랬어요. постукивал ей. 그러니까 이거 아무리 두드려줘도 계속 헉헉하는 При 거야. этом я не действую, а она продолжает. 아 이게 그냥 헉헉하는 게 아니구나. Я понял, что не просто так ее рвет. 임신했더라고. Оказывается, это был токсикоз, она зачала. 그 임신했다는 소식을 들었는데 그게 기쁘지가 않는 거야. И то, что я услышал, что она забеременела, меня 예? это не радовало. 왜 기쁘지가 않을까? Почему меня не радовало?
준비가 안 됐어. Да я же не готовился. 어떻게 먹고 사냐? Как мы будем жить тогда дальше? 어떻게 지금 이 공부도 하고 이게 지금 이 살아가야 되는데 어떻게 살아가냐 이 말이야. Я сейчас учусь, надо нам жить как-то. Как мы проживем? 그 우리 집사람한테 그랬어요. 여보 좀 이렇게 좀 여자가 그런 것도 못하냐? 이제 그랬어요. А моя жена еще говорит, муж, и ты не можешь мне содействовать, помочь? 그러니까 이제 하는 말이 그래요. 당신이 그럼 그런 준비할 시간을 줬냐? 이제 그래. И я говорю вслед жене тоже, ты не подготовилась. Она мне говорит, а ты мне дал время, чтобы я подготовилась? 그래가지고 뭐 서로 싸우는 거예요. И у нас возникали ссоры. 이게 뭡니까? Что это? 이게 바로 이게 지금 우리 일반적인 문제들이에요. Это есть проблемы в нашей бытовой повседневной жизни. 그래서 제가요 정말 우리 아이한테 미안한 얘기지만은 너무 힘이 들어서 이 아이를 어떻게 해보고 싶은 생각이 다 들더라니까. Но до такой степени нам было тогда трудно, что мы стали думать, как же разрешиться, чтобы не родился ребенок. 그래가지고 둘이 엄청나게 많이 싸웠어요. И из-за этого у нас было очень много ссор. 그러니까 그렇게 많이 싸우다 보니까요 이 아이가 뭐가 있냐면은 마음이 약해. Из-за того, что мы, супруги, ссорились, у ребенка стала такая характер. 태어났는데 두려움이 많아. И у ребенка уже в утробе был страх родиться. 작은 일에도 깜짝깜짝 놀라는 거야. И этот страх в утробе, он уже пугался всего. 아, 이게 바로 태교의 영향입니다. Это я потом увидел, увидел, что это было все уже имелось в утробе. 그런 과정 속에서 이제 이 아기가 생기니까 저는 이제 늦게서 이 사실을 알면서 정말 준비된 임신을 못했지만은 태교를 참 열심히 했습니다. Так как в процессе нашей жизни возник ребенок для нас неожиданно, и поэтому я после уже увидел, насколько мы не были подготовленными. 그래서 이제 그때부터 말입니다. 계속 음악적인 태교를 했어요. И поэтому потом уже я стал заниматься музыкой. 이제 이렇게 배 나온 데다가 이제 기타 쳐주고. Потом я уже в позднем сроке беременности я стал дочери играть на гитаре, 노래를 들려주고 пел дочери, 성경을 읽어주고 стал читать ей Библию. 배에다가 탁 안수하면서 기도해주고 Уже живот был большим, я рукоположением молился за дочь 그리고 말하는 거야. и стал говорить ей. 그 안에 이미 태중에서 이름을 찬미라고 줬어요. И она была еще в утробе, уже дали имя Чами. 찬미야, И говорю, Чами, 아빠다. это я папа. 잘 있었냐? Как у тебя там дела? 그럼 이 아기가 뱃속에서요 꾸물꾸물해요. И тогда ребенок, он отвечает, он начинает шевелиться. 뱃속에서 이게 반응을 보여요. И показывает реакцию. 그러면 제가 그러면 네가 아빠의 말을 이해했다는 거지? И тогда я опять реагирую на ее шевеление, говорю, ты, значит, слышишь меня? 아빠를 안다는 거지? Значит, ты слышишь, знаешь папу? 늘 그 얘기를 해주는 거예요. Постоянно я разговаривала таким образом. 아침에 출근하잖아. А утром, когда я ухожу из дома, 출근할 때도 배 딱 내밀어 я 배에다가 딱 обязательно, 손을 прежде 대고 чем уйти, я положу руку на живот 아빠 지금 출근한다. и говорю, я пойду на работу. 엄마랑 잘 놀고 있어라. Ты хорошо гуляй с мамой. 아기가 싹 움직여. И тогда начинает в животе шевеление. 그래도 이제 퇴근하잖아요. Когда я ухожу на работу, 그러면은 이 아기는요 내가 말하지 않아도 뱃속에서 움직여. и вот так, когда я уже должен уйти на работу, даже еще не начинаю говорить, а ребенок уже начинает 왜 шевелиться. 움직일까요? Почему шевелится уже? 아빠의 목소리를 기억하고 있는 거야. Потому что помнит в это время голос папы. 기분이 좋은 거야. И ждет, и от этого хорошее настроение. 그래서 아기가 꾸물꾸물하는 И 거예요. поэтому ребенок шевелится. 이제 아기가 태어났어요. А когда родился ребенок, 근데 그 아이는 나를 너무너무 좋아해요. но этот ребенок по рождению до такой степени радовался, глядя на меня. 그 애가 지금 특성이 뭐냐면 음악적인 재능이 뛰어나요. И значит, какая особенная черта характера у моей дочери? У нее способности к музыке. 언어의 재능도 뛰어나요. И у нее способности к языкам. 그게 왜 그러냐? Почему? 태중의 영향력. Это есть влияние, еще находясь во внутриутробном развитии. 그러니까 어제도 내가 전화를 했어요. Вчера тоже я ей позвонила. 난리가 나는 거예요. 아빠 하면서 난리가 났어요. И прямо я когда позвонила, она там такой шум подняла. Папа. 물론 딸이 아빠 안 좋아하는 일이 어디 Ну, 있겠습니까? конечно, где есть дочь, которая не радуется папе? 그런데 뭐? 깊은 뭔가가 있는 거예요. Но все равно имеется еще глубокая какая-то тайная связь. 그래서 태아는요 태중에서 끊임없이 배우는 거예요. И поэтому ребенок в утробе, он бесконечно может обучаться. 모든 걸 다 흡수하는 거예요. И всему может обучаться. 그리고 학습하는 거예요. И он имеет способности к обучению. 그래서 태중에서 들었던 내용을 가지고 세상을 사는 거예요. И имея всю информацию, которую получил во внутриутробном развитии, рождается. 아멘. 그렇다면 우리가 여기서 정말 제대로 알아야 됩니다. Если это так, то мы должны должным образом все это иметь, все это познание. 진짜 우리가 뭐가 문제냐?
На самом деле у нас что является для нас проблемой? 가난하게 사는 게 문제냐? То, что у нас бедность имеется, 돈이 없는 게 문제냐? нет денег, 아니면 내가 못 배운 게 문제냐? или то, что я не мог учиться, 그런 모든 문제를 한 방에 끝낼 수가 있어요. я могу разрешиться от всех этих проблем 그게 뭐냐? в один момент. И чем это? 복음 가지고 제대로 된 인물 만들어내면 다 끝나버립니다. Если я имею благую весть, создам одну личность, должным образом, тогда закончатся все проблемы. 할렐루야. 정말 중요합니다. На самом деле так важно. 그래서 이 우크라이나의 이런 여러분들이 이런 메시지를 가지고 지금부터 뭐냐면은 기도하면서 전달하면서 후대를 준비해요. И поэтому на Украине вы же, имея сейчас это послание, молитесь и готовьтесь. 그래서 마음에 다 품. Вы сокройте это в своем сердце. 하나님 시대의 제자가 준비되는 그런 가문이 되게 하여 Бог, 주옵소서. сделай мой род таким, чтобы мог создать эпохальную личность. 그래서 이런 사실을 알면서 오늘은 이제 뭐냐면 이런 영적인 준비를 어떻게 할 거냐. Зная о таких фактах, мы должны знать, как нам нужно духовно подготовиться. 그래서 이제 임신 전에 충분히 언약으로 묵상을 하는 거예요. Конечно, нам еще до зачатия нужно размышлять заветом. 그래서 이 부모가 언약을 아주 깊이 누리는 거예요. То есть, первое, родители, завет мы должны, о завете должны глубоко размышлять. 언약으로 누린다는 게 무슨 말입니까? Что такое наслаждаться заветом? 이게 임신 전에 자꾸만 창세기 12장 1절 4절 말씀을 자꾸 묵상하는 거예요. Мы должны всегда размышлять над словом Бытие, 12 глава, с 1 по 4 стих. 나는 복의 근원입니다. Я источник благословения. 하나님, Бог. 복의 근원인 내가 후대를 가지려고 합니다. Я источник благословения. Желаю сейчас иметь потомков. 내 태중에는 아이에게 이 복의 근원, 언약이 전달되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы завет передался потомкам источника благословения. 이러면서 기도로 차근차근 준비하는 거예요. Вот таким образом мне нужно сосредоточенно и молиться. 3개월 전부터. По меньшей мере за 3 месяца до зачатия. 왜 3개월 전이냐? Почему за 3 месяца до зачатия? 적어도 남자의 몸에서는요. 정자가 계속 만들어집니다. Потому что у мужчины постоянно сперматозоиды образуются. 근데 이 정자가 성숙해. 어른이 되는 성숙한 정자가 되려면은 기간이 약 한 90일 정도 필요합니다. Но сперматозоид, он тоже растет. И для того, чтобы сперматозоид созрел до взрослого состояния, на это уходит 90 дней. 그래서 그 한 3개월 정도 인터벌을 두면서 후대를 준비해 나가요. И поэтому в период роста сперматозоида я вот таким образом духовно подготавливаюсь. 그런데 그 기간 동안 3개월 동안 자꾸 말입니다. 영적으로 기도하고 이 나의 생각과 마음을 복음으로 충만하게 만드는 겁니다. Во время роста сперматозоида я в процессе постоянно молюсь и в мыслях и желаниях своих имею такую подготовку. 그러면서 기도하는 거죠. Молюсь я. 이런 메시지를 가지고 자꾸 묵상하면서 기도하는 То 거예요. есть я, имея такое послание, постоянно размышляю и молюсь. 창세기 3장 15절. Имея послание, Бытие 3 глава, 그리스도의 이 언약으로 모든 с 15 стиха, 우리 가문의 저주와 재앙이 끊어지게 하여 주옵소서. чтобы заветом Христом сокрушились, разрушились все проклятия в роду. 우리 후대에게는 가문의 저주가 전달되지 않게 해 주옵소서. Чтобы никогда проклятия нашего рода не стали продолжением для наших потомков. 이렇게 기도하면서 후대를 준비하는. Мне нужно таким образом подготавливать потомков. 이게 얼마나 행복한지 몰라요. Насколько это большое счастье для человека становится. 창세기 6장 14절 말씀. Держать за послание Бытие 6.14. 하나님, 우리는 방주 안에 있는 인생입니다. Бог, мы являемся такими личностями, которым находимся уже в ковчеге. 방주 안에서 우리 후대들이 일어나게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы, находясь в ковчеге, стали наши потомки. 방주가 누굽니까? Кто такой ковчег? 그리스도. Христос это ковчег. 할렐루야. 그래서 이 그리스도 안에서 후대가 잘 준비되게 하여 주옵소서. Чтобы потомки наши были подготовлены во Христе. 그러면 여기서요, 이 후대들이 이 안에서 쫙 일어납니다. Если мы будем так молиться, тогда потомки будут таким образом вставать. 창세기 26장 13절 14절 말씀. Держать за послание Бытие 26, 13, 14. 하나님, 우리 후대는 그야말로 창대하고 왕성하고 거부가 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы мои потомки, они возрастали, они стали сильными и богатыми. 100배의
축복을 누리게 하여 주옵소서. чтобы они наслаждались благословением во 100 крат. 자, 이런 메시지를 묵상하는 겁니다. Мы должны размышлять вот такими посланиями. 기도하는 겁니다. И должны вот так молиться. 마음에 품는 겁니다. Мы должны сокрыть в себе силу. 그러면서 후대를 준비하는 겁니다. Таким образом должны готовить потомков. 자, 여러분요. 이런 메시지를 마음에 쭉 품으면서 후대를 다 기도하면서 아이를 가져보세요. Вы попробуйте сокрыть вот такие послания у себя в душе и в молитве обрести ребенка. 확신이 있습니다. У вас будет уверенность. 평안한 У вас будет мир. 마음에요. 벌써부터 기쁨이 생깁니다. У вас будет покой и радость в вашей душе. 그리고 이 태중에 있는 아이도 다릅니다. И ребенок, который будет в утробе, он будет отличаться. 이런 모든 메시지가 태중에 있는 아이에게 다 뿌리가 내려져요. Все эти послания, они укоренятся в ребенке в утробе. 그러니까 이제 뭔가 다른 응답과 축복이 오는 И 거죠. поэтому к этому ребенку приходит другое благословение и другие ответы. 다섯 번째. Пятое. 그러나 이게 아니라 하나님, 이 아이는 창세기 39장 1절 4절 말씀 요셉처럼 세워지게 하여 Мы 주옵소서. должны размышлять дальше до такой степени, размышляя над Бытие 29:1-4, чтобы мой ребенок стал как Иосиф. 출애굽기 12장 13절 14절 말씀. Держать за послание Исход 12, 13, 14. 6월절 어린 양이 피를 바른 가문. Род, который помазал косяки дверей крови Агнца. 그래서 모든 대물림이 무너지는 그런 가문이 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы род имел такое благословение, чтобы разрушились все проклятия. 여러분 가문에요. 정신병자 나오면 안 됩니다. Недопустимо, чтобы в моем роду возникли потомки с психическими проблемами. 예, 이상한 이 질병 일으키는 사람 나오면 안 됩니다. Недопустимо, чтобы родились потомки со странными какими-то болезнями. 막 범죄, 저주, 재앙 일으키는 사람 나오면 안 됩니다. Недопустимо, чтобы родились потомки, которые чинят какие-то преступления. 이런 것은 뭐냐? 가문에서 내려오는 이런 더러운 대물림들입니다. На самом деле это и есть грязное, следуемое через проклятие в роду. 이런 것이 끊어져야 돼요. Вот все это должно закончиться. 아멘. 후대부터 뱃속에서도 그렇게 기도해요. То есть, начиная с утробы, внутриутробном развитии еще, нам нужно молиться. 이 제가요, 이 태아 사역만 지금 10년 넘게 합니다. Я уже более 10 лет веду служение внутриутробного развития. 10년 전에는요, 우리 교회의 예배가 얼마나 시끄러운지 몰랐어요. Но 10 лет назад вот церковь наша, богослужение невозможно было проводить. 아, Такой шум. 이 애들이 울고 싸우고 막 난리가 납니다. Дети на богослужении и ссорятся, и кричат. 그래서 이제 이게 설교를 녹음을 시키면은요, 녹음 테이프에 항상 애들 우는 소리가 녹음이 돼요. Поэтому 10 лет назад я уже доносил вот такие послания и записывал на аудиокассету, и там был шум детей. 그래서 다른 사람 어떤 사람한테 전화가 왔어요. И другие люди не могли слышать моего послания в записи, и мне звонили, говорили так. 그 맨날 우는 애기가 누구 애기입니까? Кто это постоянно у вас плачет из детей? 그렇게 전화가 온 거예요. Спрашивали, кто этот ребенок, который постоянно плачет. 그런데 어느 날부터 Но вдруг однажды 울음소리가 안 나오는 거예요. в записях уже в посланиях не было слышно такого плача. 언제부터요? С какого момента? 5년 전부터. 5 лет назад у нас никто не плачет. 조용합니다. Тихо сейчас на 왜 богослужении. 그런 줄 아세요? Знаете почему? 5년 전부터는 이미 이제 태아 사역을 통해서 아이들이 나오기 시작한 거예요. Потому что 5 лет назад уже стали рождаться дети, которые уже получили внутриутробное воспитание. 그러니까 애기들이 딱 안정이 되는 거예요. И поэтому дети, они имеют покой и мир. 태중에서 딱 평안한 거예요. То есть они уже, находясь во внутриутробном состоянии, 그런- обрели этот покой. 불안이 없는 거예요. У них нет тревоги, беспокойства. 근데 10년 전은 뭐냐? А что было у нас 10 лет назад? 그냥 막 난 거예요. Это были дети, которые родились просто так. 그냥 막 나가지고 그냥 교회로 데리고 온 거예요. Это дети, которые просто так родились случайно, и их родители привели в церковь. 그러니까 이제는 뭐 애들이 가슴에 상처 많지, 불안 많지, 그러니까 뭐가 안 맞으면 무조건 울어 제껴 버리는 거예요. Поэтому дети, которые имеют душевные раны, очень много других каких-то проблем, находясь в церкви, они просто как хотели, так и проявляли это. 얼마 전에도 저희 교회에 아기가 하나 났어요. Недавно у нас в церкви тоже родился ребенок, 이름을 은총이라고 줬어요. и дали имя Энчон. 남자아이입니다. Это мальчик. 그런데 이 아기가요, 임신 전부터 제가 기도했던 아이예요. Но я молился еще, когда он был в внутриутробном развитии. 하루는 그 자매가 저한테 왔어요. Однажды мама, когда подошла ко мне, 얼굴이 빨개. и она такая была смущенная, 목사님, и говорит: пастор, 이번 주가 저희가 아이를 가지려고 합니다. еще до зачатия она подошла и говорит: пастор, на этой неделе мы хотим зачать ребенка. 얼굴이 빨개하면서. Но ей так было неудобно, покраснела вся. 그래? Я говорю: так. 그래 이번 주에 그러면은
어떻게 할까 그랬어요. Тогда что ты, как ты поведешь себя? 목사님 기도해 주세요. Она прежде всего попросила, чтобы я помолился за нее. 알았다. Я сказал, понял. 그때부터 이제 계속해서 하나님 이 부부가 관계를 할 때 성령 충만케 하여 И 주옵소서. я стал в свою очередь молиться, когда они будут иметь связь, она будет иметь связь с мужем, ты Духом Святым переполняй их каждый раз. 그러면서 이제 계속 기도하는 Я 거야. постоянно за них молился. 그런데 그런 그 주간에 임신이 돼. И они в эту неделю они зачали. 남자아이를 낳았어요. Родили, в конце концов, мальчика. 이 얘가 여기 뱃속에서 딱 있을 때마다 내가 뭐라고 말하면 꾸물꾸물합니다. И каждый раз, когда еще мама была беременная, ребенок постоянно очень хорошо шевелился. 그 아이는 그 엄마 뱃속에 있을 때부터 기도했어요. И когда ребенок еще находился в утробе, мама тоже молилась, 주의 종으로 чтобы он стал слугой Божьим рабом, 목사님으로 크게 여겼습니다. чтобы он стал таким хорошим используемым пастором человека. 걔는 내가 특별히 보죠. И, конечно, я тоже на этого ребенка особенно так смотрю. 얘는 제자로 키워야 되겠다. Я тоже имею мысли, надо сделать из него ученика. 어머니 뱃속에서부터 시대의 인물로 키워야 되겠다. Я уже имел заранее мысли, что нужно его растить еще в утробе, 태어났어요. когда он родился. 남자예요. Мальчик, 그만해. но он маленький, 숫자가. он размером очень маленький. 이 아이의 머리에 손을 올리고 탁 기도해줘. Рукополагая, я молился за него, 시대의 종이 되게 하여 주. чтобы стал эпохальной личностью. 얼마나 예쁩니까? Насколько он прекрасен. 아무 생각 없이 애기를 탁 나오는 거하고 나가지고 가지고 오는 거하고 이런 메시지를 준비를 과정을 통해서 애기를 탁 나가지고 데리고 오는 거 완전 다른 거예요. Совершенно другие люди, когда просто так приносят с улицы ребенка и просят помолиться. Или рождается вот такой ребенок, и мне приносят его. 이 모든 게 담기는 거예요. И все в него тогда вкладывается. 이런 축복이 여러분 가문에 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы в вашем роду было такое благословение. 7번째, 7. 마음에 딱 품는 겁니다. Мы должны сокрыть это в душе своей. 마태복음 16장 16절 От 말씀. Матфея 16:16. 음부의 권세가 무너지게 하여 주옵소서. Чтобы врата ада разрушились. 반석 같은 인생이 되게 하여 주옵소서. Чтобы его жизнь стала как скала. 그리고 평생 응답받는 아이가 되게 하여 Чтобы 주옵소서. этот ребенок всю жизнь получал ответы. 그러면서 8번째요. И 8. 마태복음 28장 16절에서 20절 말씀. От Матфея 28, 16, 20. 세계 복음화하는 제자가 되게 하여 주옵소서. Сделай его учеником всемирной евангелизации. 9번째. 9. 골로새서 2장 2절 3절 말씀. Колоссян 2, 2, 3. 하나님의 지혜가 있고 하나님의 지식이 있고 Дай познание и мудрость Божию, 하나님의 보화가 넘치는 아이가 되게 하여 주옵소서. чтобы он имел все сокровища Божьи. 할렐루야. 이렇게 다 영적으로 임신 전에 언약을 묵상하면서 후대를 갖는 것이다. Нужно вот таким образом подготавливаться, размышляя о завете, иметь зачатие. 이런 언약이요. 딱 묵상되어지면서 후대를 한 3개월 동안 쭉 기도하면서 준다는 거예요. И когда все это становится для меня заветом, и я размышляю над этим, за 3 месяца до зачатия. 그러면 이 모든 이 언약이요. 쫙 몸에 들어가면서 후대에게 전부 다 전달될 줄. Тогда весь этот завет, он будет проникать в моих потомков, и все это становится ответом. 메시지가 잘 여러분 가슴에 담기기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы прежде всего послание было сокрыто, вложилось в ваши души. 아멘. 조금 쉬었다가 이어서 또 계속 강의를 하도록 하겠습니다. Давайте мы отдохнем и будем продолжать потом лекцию.